ближе к селению, там, где река преграждена плотиной. Слух угадает голос жилья, глаз различит огни. Впрочем, надейся, не начертеж, веры ему немного. Русла менялись, лес выгорал, вникни, промерь, сравни. Трещина в камне, жук в янтаре, вот для тебя приметы. Брызги, осколки прежде моей, ныне твоей родни. Этих фрагментов не воссоздам, так прикоснусь, дотронусь. Слишком знаком мне их обиход, слишком легко творим. Здесь я когда-то рта не жалел, весь белый свет целуя. В странном согласии мыслил себя с чем-то лесным, речным. Словно не только был тростником, но и ладьей, и льдиной. Словно и вправду этот пейзаж некогда был моим. Здесь я задуман, здесь прозябал, в небо смотрел отсюда. Видел, как поздний птичий косяк мчит зимовать в Бомбей. Здесь для чего-то, вооружась, в чаще плутал звериной. Целил неметко, бил кое-как, делался злей, грубей. Что ж он не молкнет, думал в сердцах, слушая крик подранка. Где Артемида, стрелы твои, сжалься над ним, добей. В этом театре я танцевал и умирал, танцуя. Этой равнине быть полагал лучшую из равнин. Собственно, больше ты, краевед, знать обо мне не должен. Все остальное — рябь на воде, темная речь руин. Чаял постичь я этот язык, но до конца ни слова. Так и не понял, будет с меня, дальше пойдешь один.